Меня зовут Александр, это мой гараж. Я его пришел сюда в 2019 году. Он был в абсолютно запущенном состоянии. Здесь был металлоприемник, он был горелый, грязный, вонючий. Вот. Я его взял себе. Вот. Мы с друзьями сделали здесь полностью ремонт. Первое время я парковал здесь свою машину, где-то примерно года два. А в начале войны мне пришла идея переоборудовать его в арт-пространство. И теперь он выглядит, в общем-то говоря, вот так. Это своего рода клуб друзей. То есть идея была сделать место, где мы можем собираться, проводить время, общаться, обмениваться какой-то информацией. Некоторого рода комьюнити. Но, честно сказать, я сам этого не ожидал. Это место давно переросло из такого небольшого клуба по интересам в нечто гораздо большее. Сейчас здесь мы проводим вечеринки, выставки, какие-то литературные вечера поэтические вечера, смотрим кино, разговорные клубы, лекции по искусству и многое-многое другое. Примерно так это выглядит вечером, когда мы проводим какое-то музыкальное мероприятие или творческое. Вот пришел в прошлом году мой друг, подарил мне эту люстру, она у него просто три года лежала в гараже. Говорит, Саня, давай, может быть, мы ее повесим сюда. Дискошар мне друзья подарили на день рождения, собственно, вот когда было открытие гаража. время от времени здесь проходят выставки. Вот в данный момент у меня проходит выставка Вадима Луговцова. Это стрит-арт-художник, вот, который занимается политической сатирой. Интересно, что его работы попадали в российские соцсети. Вот, и комментарии там, можно, можете, можете себе представить, были самые сладкие, особенно когда там попадался там, Путин или э Рамзан в виде собаки или там пьяный Димон. Выставка называется Инша сброя то есть типа вклад э, э, людей из искусства тоже в войну. Проект абсолютно некоммерческий, вот, то есть все здесь делается э, за счет э, силы желания и духа людей. Э, вот, а все деньги, которые там собираются на мероприятие в виде донатов, мы переводим на поддержку наших друзей, многих из них мобилизовали или присоединяемся к сборам, которые ну, нам показались важными, и как бы 100% отдается туда все. Ребята спрашивают, особенно в последнее время, когда будем говорить о проекте «Узнала больше людей», все приходят и рассказывают, и с а что здесь у вас? Здесь у вас бар, здесь у вас клуб, здесь у вас дискотека. Здесь мой гараж, И по-прежнему, я от этого не отказываюсь. Вот, это гараж и арт-пространство. Я бы хотел вообще глобальной идеи этого всего. Я знаю, что эта идея не новая, она длится с 80-х годов. Вот, но лично я, как одессит, который здесь родился и вырос, вижу вот эту улицу как самый большой арт-квартал в Украине. И вот сейчас уже, когда, например, сделали брусчатку, как бы абсолютно ну, очень жалко будет, если будет по ней ездить машины. Хочется видеть эту улицу пешеходной, чтобы в каждом гараже, например, если оставать, оставлять это в таком виде, как есть, была какая-то небольшая творческая студия, или где-то кафешка, где-то кофейня, где-то какой-то скульптор сидит там, вырезает скульптурку, где-то художник пишет. Гаражи освобождаются, стараясь их сразу взять в аренду, вот, для того, чтобы потом отдать кому-то из моих друзей, которые я знаю, что тоже поддержат эту идею, будет заниматься здесь какими-то творческими штуками. Мы ежегодно проводим субботник, полностью красим этот мост от граффити, неприличных символов, которые дети здесь изображают. Прийшов допомогти співпотрудитися з нашими хлопцями з гараж галереї. Ось. А так буду грати через півгодинки в будинку. Ви ще діджею? Так, діджею, композитую. Ось. Займаюся зі звуком. Закрашуємо такі творчі пориви нашої молодежі. И также появилась идея, мы поставили скамеечку, повесили качелю, поставили вторую скамеечку. Это специально было сделано для того, чтобы здесь начала собираться более приличная публика.